Гуден морген. Я не знаю, почему немецкий. Сейчас 10:30 утра, а я уже помылась, позанималась йогой, помедитировала. Очень хорошо помедитировала. Сварила себе кофе. Свой злосчастный помолотый под френч-пресс, но сделанный в турке кофе. И он очень хороший, я еще добавила туда миндального молока, что подсластило его, поэтому все хорошо, все хорошо. Также не забыла сделать свои ритуалы, мне попались чудесные карты на день. На улице уже очень шумно, потому что утро уже в разгаре, уже почти что день. Я очень медленно, мои утра очень медленно, я ничего не могу с этим поделать. Кстати, как вам моя новая чашка? Это одна из трех моих новых чашек. Конечно, у меня есть много чашек, чтобы я приводила гостей и поела их с чаем. В планах быть дома до 2 часов и потом пойти гулять с папой. До выхода из дома надо сделать такие дела, как стирка, написать поэму на английском языке. Я потом расскажу об этом. Поработать немножечко. Мой балкон сейчас буквально утопает в зелени. Деревья просто вот. Друг сказал, что, наверное, это ольха. Я про такое слово даже забыла, если честно, но, возможно, это ольха. Так что от нас с ольхой вам доброе утро, доброго дня, доброго вечера. Давайте начнем этот день вместе. Ой, а давайте, давайте погадаем вам и нам. Окей, я открыла Pinterest. Первая фраза, которая выпадет на первой картинке, это послание нам сегодня. Who looks outside dreams, who looks inside awakes. Как вам такое? Окей, я совсем не успеваю поесть дома, поэтому, вероятнее всего, я поем просто какую-нибудь булку в кофейне, вместо того, чтобы пить кофе, потому что пить 2 кофе я уже выпила. Зачем мне еще кофе? Я вот вся такая сейчас. Но мой наряд, он интересный, я бы сказала. Он, да, нужно ремень найти. Я нашла кусок кулича. Я не завтракала. Прелесть Грузии в том, что все грузины ходят в куртках до последнего. И я хожу в шортах и рубашке. Чувствую себя очень странно. So it doesn't look like you're alone, huh? Thank you. Look at it. Ooh. Sexy. Thank you.
Okay, I just always think that this is like my absolute favourite house in Tbilisi, because like look how beautiful the flats are and the little balconies, and like they just must be so nice inside. Oh, it's wonderful. Pages. It's how. May I also advertise this delicious kombucha? Like, if you live in Georgia. And I'm drinking black tea, iced tea with peach flavor. Okay, so we have this bingo thing. Oh no, I have. Can you give me some Wi-Fi, please? I can't hotspot you. You can't? No. I just don't have it. No, this is like reduced data mode. Yeah, be continued. Это было бы очень красиво снимать здесь. Но у нас интернета, чтобы открыть бинго, отъясно, поэтому. So there's like a bingo of healthy person. Mm-hmm. Then there's like healthy relationships bingo. Ooh. Do you want to do this one? Yeah, let's do a healthy relationship. Yes. Bingo. Okay. So this might feel like a soft launch. Yeah. Yeah. Like romantic relationships or just general? I think romantic. I think it's like both. How healthy are we? Healthy are we the problem? Let's find out. You open about your feelings. Yeah. Yeah. Are you? I think so. Interest for partner's life. Yeah. Yeah, I'm a nosy bastard. No, if anything, for sure. Like, this is too much. Like, yeah. I think it's like so healthy that it becomes unhealthy. You can talk and come to compromise. I think I can compromise. Yeah, I'm good at compromising. I think yes. I don't know if I've ever had like the reason to do a compromise like that. You take care of each other. We do. You do. You know how to make your partner feel better. Yeah. Yeah. I think so. Yeah. I think I know people pretty well, actually. Like, but it also depends on the other person, because you have to be good enough at, like... opening up. Yeah, opening up and, like, expressing your needs. Can you move over a bit? My foot there. Thank you. See? Expressing my needs. Now you feel better. Wow. You know that you'll always find support with this partner. In this partner. Always? Yeah. I don't know, I think it's quite a strong word, to be honest. But is it? Isn't it how you're supposed to feel? Like, I think it's how you're supposed to feel. In, like, friendships or in romantic relationships? Kind of both. I think it's more about close relationships. I don't think so, because, like, you never know if the person has, like, emotional availability to support you. Yeah, because, like, if they're going through shit. Is that about the other person? It's about you. If you need help, you know that you can go to this person and you'll not be left out. If I feel bad and you feel bad too, I can't make myself feel better, but at least I can be for you there and we can be sad like together. Okay. Yeah, it's hard for us. Okay. You like to do things together? I think that's a pretty basic thing of an age. Like, if you don't like being together, yeah, what the fuck? I fucking hate spending time with you. You're grateful for your relationships. Yeah, of course. Why also not? I think that's like a basic thing, like, but if you don't want it and you don't feel like, oh, I'm so happy I have but this. Your gratefulness is such a, I think, I feel like a new concept. If you love someone, you're like really happy that you have them. Yeah, I love it. But you know, they're so used to it, so they don't think that it's something special and this is something you true, need to be grateful true. Yeah, so they're like I don't know, I don't think that's real love anymore though. Yeah, because like if you're not grateful for someone, it's because you stopped like seeing all the reasons you love them, right? Yeah. There is a desire and, like, pure heart feelings. Sorry, pure heart feelings? Shut up. I'm trying to do translator work here. I wrote a poem for you today, shut up. Если вы хотите пройти такой же тест и еще много других, то у Ясна есть в Инстаграме, в Твиттере
еще где-то все эти бинго, это очень весело, и выиграть его можно. Узнать друг друга получше, проверить ваши отношения, какими бы они не были романтическими, дружескими, семейными. Это то, чем прикольно заняться рандомным весенним вечером. Да, это видео очередное признание в уважении, ясно, ибо это очень круто, когда подобные сервисы делятся, правда, важной информацией таким крутым способом, как то же самое бинго, крутым и доступным. Так что если вдруг вы прошли это бинго в одиночестве или в компании с семьей или друзьями, и вас что-то да зацепило, как, допустим, меня с тем вопросом, то будет круто не откладывать это в дальний ящик, ведь не зря именно сейчас тебе это попалось. На сервисе подбора и видеоконсультации с психотерапевтами ясно, тебе помогут понять, почему тебе так сложно просить о помощи или идти на тот же самый компромисс, что явно улучшит твой уровень жизни. Там тебе встретятся лишь самые опытные и проверенные специалистки, которые помогут узнать тебе о себе очень много всего нового. А еще на сервисе ЯСТ психотерапевты провели более миллиона сессий, это более миллиона доверительных бесед. Психотерапевты подбираются индивидуально, стоит лишь честно заполнить анкету. Сессии же проводятся по видеосвязи на сайте сервиса или в приложении, которое крайне удобно, так что проходить консультацию можно в любое время и в любом месте. Ну а с промокодом Мариина у вас будет скидка в 20% на парную или индивидуальную консультацию при регистрации. Ну еще раз напомню про бинго, потому что это правда крутая вещь, которая сближает тебя с людьми, которые рядом. Выглядит напряженно, чтобы люди почувствовали напряжение через экран. Шутки про жилье в коробке начинают становиться актуальными. Да, да. Вот поэтому... Не получается шутить вообще. А у меня... Ты сейчас задавала мне такая... Да, не получается. Вот, ну прикольно. Если вы что-нибудь понимаете, пожалуйста, объясните. Я бы очень хотела сказать, что это был сон. Что все это был сон, и на самом деле все стоит по-прежнему. Мы остаемся вот здесь, в таком бывании, в этой белой комнате. Нет, нет, нет. Так что сегодня будет интересный день. Все, что не делается, все к нашему, лучшему, хорошему. Только ей качалок, я знаю. Если вчера мы были очень напуганы, взбешенные и не знали просто, что делать, то сейчас как-то уже полегче. Примирились, наверное, с фактом, и даже это уже не кажется такой идеей. Под этим я подразумеваю переезд. Опять. Она была месячной давности, и она была на словах, и тогда курс был нормальный, и мы, правда, тогда все были уверены, что мы останемся жить с вами здесь. Окей, этот влог набирает интересный оборот. Пока не ясно, съезжаем мы из этой квартиры, остаемся, потому что есть шанс, что мы съедем отсюда, но нам не вернут деньги залога, там все очень сложно, и это все переходит на эмоции, и не наши эмоции. Идем коворкить.
Здравствуйте. Я уже дома. Все еще не знаю, что я чувствую, все еще не знаю, что происходит. Было очень приятно выговориться кому-то, кто не в этой ситуации, поговорить, просто рассказать, что происходит, и услышать в ответ, типа, реально полная жесть. Я, наверное, учусь, правда, не держать в себе свои переживания и не бояться кого-то загружать своими проблемами, потому что если человек не хочет слушать о твоих проблемах, он не будет. Вот, поэтому я очень рада, что кто-то может слушать. Тем не менее, я не позволяю этой ситуации взять надо мной контроль. Я не позволяю этой ситуации положить меня в постель и депрессировать о том, что жизнь несправедлива, и вообще зачем я переехала, и вообще все отстой, и я сделала ошибку. Это просто сложность, через которую я пройду, как и прохожу всегда через сложности, и сейчас просто, не знаю, минуту за минутой. Сейчас мне нужно поесть. Потом я схожу на танцы, стараюсь оставаться в своей рутине, не поддаваться панике и доверяться жизни. Но сейчас коридор затмений, так что мы знаем, кто. Перекладываем ответственность на всех, кроме себя. Again, our lesson is to learn that our happiness doesn't depend on what we can get from the physical world. And that world I came from is speaking to me from within me. It's showing me how to be happy. It's showing me that I can choose freedom in any moment. Every moment is a new life. You get to choose. Right? Если спросите, чем я занимаюсь, вместо того, чтобы идти на танцы, бежать на танцы. Я фотографирую себя. Мне нужно бежать. Бегом, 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 бегом. Хотела сказать пару слов о том, что у меня, правда, наконец-то вырабатывается рутина. И это здоровая рутина, это не рутина о том, что каждые 3 дня я сижу и ем чипсы на кровати, потому что у меня нет эмоциональных сил жить дальше. Нет, это рутина о том, что у меня появляются досуг, у меня появляются интересы, и спорт — это супер что-то, чего раньше в моей жизни не было. Очень давно не было спорта в моей жизни. Свет уличных фонарей, жду такси, потому что мне срочно нужно домой, чтобы успеть убраться до ночи, потому что завтра в 3 часа дня к нам придут на проверку нашей квартиры на порядок, на чистоту, на то, что мы ничего не сломали, потому что мы такие плохие. Я не смогла нормально танцевать, я уверена, я скидываю всю вину на утреннюю ситуацию, на то, что я все силы потратила на переговоры. Living my best life, though. У меня жизнь такая чудесная. Вау, я такая счастливая. Я буквально, то есть, я сейчас... Ни одной невзгоды, все невзгоды, даже какие есть, они такие простые, и я так легко с ними справляюсь, мне столько помощи и подмоги, и я такая богатая, такая красивая, такая крутая, такая здоровая. Офигеть! Давайте начнем. Давайте начнем. Этот день с уборки. Я даже не знаю, буду ли я что-то есть или пить кофе пока что. Я просто... просто начну убираться. Живу свою лучшую жизнь. Давайте достанем карту этого дня, потому что... 21 число. Каков сегодняшний день будет? Jesus. О, вау. Thank you.
начать свой день с вынужденной уборки, не по собственному желанию, не самый приятный момент, не самое приятное начало дня. Что поделать? Если вас спросит Арина, что происходит у вас? Беспредел, я бы сказала. Мы оплатили случайно, не случайно месяц нашей квартиры еще один, хоть у нас закончился договор. И мы предложили, может, вы сделаете нам скидку на следующие полгода, потому что сейчас курс очень-очень большой, и, может, вы пойдете нам навстречу, если нет, то мы будем съезжать. Одновременно с этим условием, с этим предложением мы оплатили новый месяц. А у нас уже есть залог а-ля оплата последнего месяца. И в итоге сейчас мы хотим съехать, и нам отказываются возвращать наши деньги. То есть мы фактически оплатили за один месяц 2 месяца. Тут нет логики. Я не училась на юриспруденции, но я уверена, что по договору мы правы, потому что единственный вариант, когда нам не возвращаются эти деньги, это если мы съезжаем раньше, чем договор заканчивается. Мы этого не делаем. Это все так глупо и так интересно, и мне так сейчас комфортно, мне так сейчас хорошо. Мне так привычно тревожное состояние с самого детства. У меня есть тревожное расстройство, если что, диагностированное. Так что я с раннего детства привыкшая к тревожным ситуациям, к этому состоянию. И для меня оно такое знакомое, поэтому я чувствую себя хорошо. Когда все спокойно в моей жизни, когда нет никаких причин для тревог, мне так тревожно, потому что это незнакомая атмосфера, и нужно тревожиться, потому что я ничего не знаю. Мужчиной. Я выгляжу в точности, как мой отец. Вот для чего эта башня выплатила. Что надо? Мы отмечаем пройденные успешно или неуспешные переговоры.